Итак, у нас костер. Макар есть. Макар. Уволю, боевик. Костерчик. Сейчас посмотрим, что будет, чтобы не положить сюда. Давай, положи, сука, ее. Да нет, пусть это сожжется сначала. Ты дура, ты потухай. Да не надо, пусть горит. Блядь, ты дебил, убери нахуй. Бутылка не будет. Да убери. Нормально. Да она горит, она горит. Она вонять будет, дебил, убери. Эта хуйня горит. Вот это сейчас пойдет. Эта хуйня горит. Это огромная хуйня. Вот это сейчас не тот костер, который был. А ты иди кидай. Хотя нет, кидай. Да все кидай. У нас там идут. Блядь, вонять будет. Здрасте. Кто вам разрешил костер жечь? Но мы безопасны, если будет сильно разгораться, мы потушим его. Это природными действиями было вызвано. Что это? Это что, гром, что ли, был с молнией? Да. Мы взяли камни и палочку, и отожгли. Это были ваши, не природные. Ну, это мы делали. Молодцы. Если только вот так это сделали. Да. Мы так это сделали. От дыма отойди, Макар. Ты сейчас весь будешь вонять дымом. Не бойтесь, вы присматривайте, взрослые всегда все решают. Гори, ясно. Где не погасла. А, чуть не горит. Она... Надо еще вот сжечь. Если что, вы вызовете пожарных. Конечно, вызову. А вот у вас один есть этот провокатор, который все снимает. Бумагу! Провокатор, это не провокатор, он бумагу нашел. Зачем? Бумагу, да, не знаю, не пил, потому что немного. Все, Макар, отойди отсюда. Отходи. Макар, в огонь лезь. Вот, слушай, это холодно стало, надо погреться. Блин, ты положи, дурак, руками. Макар, ну настоящий с стороны костру. Как? Давайте С другой, с подветренной, вот с той стороны становись. Давайте перевернем. Вот хорош. Вот хорош. Вот. Ты меня не снимай. Я не снимаю. Нормально. О! Это квартира Пирамира. Ой, я погреюсь. Гори, ясно, квартира обоссанного Пирамира. Да. Это квартира, это фукан Пирамира. Ну, сука, закрылся. Ой, я смотрел, где разгли дверь. Нет, это неправда. Он не сказал свой адрес. Макар, у тебя ноутбук или компьютер? Нифига себе кострища. О! Реально, смотри, там все повесит башок. Знаешь, что ты такой? Что, мама, видишь? Ой-ой-ой, как горячо. Ники, сделай так! Ни хрена мне сейчас подожгу! Нифига себе, это костер ебучий. Я подожгу! Нет, не надо. Еще у меня сотня с тобой! Вообще, как сегодня самый лучший день. Слушай, у меня ноги горят. Празднуем эту. 9 мая. Празднуем Пасху. И мою днюху сегодня. Мою днюху. Это у тебя сегодня днюха? Нет. Это были... Майя? Через 2. Меня встретят. И мы подожгли дверь. А чё? Это неправда. Потом, когда он вызывал всех, он не сказал свой адрес. Вот первое доказательство. Во-вторых, он скачал картинку своей двери и выложил. А, да. Пирамид нас всех обманул. Был такого мнения, теперь такого мнения. Круто. Что такое пирамида? Это говнюк этот, который снимает Майнкрафт. Он снимает Майнкрафт и обманывает людей на дедушке. Пирамид говно. Украл. Пирамид говно и Афлагор говно. Все. Нет, Они оба говно. Они оба прямо на костре стоит. Афлагор нормальный. Нет, Афлагор тупой. Дедушке. И у него скин дедушки. Переверните. Макар, отойди. А ты перевернешь? Давай, что ты такой сильный. Давай я. Давай. О, давайте еще раз. Ой, вот сильный. О! Нифига как жарко. Офигеть, как жарко. Горим. У меня тут есть. Это как... А здесь Кири нету. Маме сказать температуру. Можно в школе. Кирилл по свою бабу кидает и все. Слушай, докажи. Помоги, баба. Это Кири нет, он ни разу не был на нашем костре, Кири. И никогда не... И он на качельке даже с нами не раз. Когда? А, да, тогда он не был. А вот... А сейчас... Матрас, что ли? Да. О, камень горит, нифига. А, да это... Это телефон. Он спорим, он сгорит? Сгорит этот камень. А! Да подожди, я хочу... Не подкидывай это, убери это. Да вот это он
Не надо. Я убери! А ты мне не командир! О, там жарко стало. Окей. Дай провода кинь. Я говорю не команду. Просто ты мешаешь нам немного. Они сейчас только нет. Что за провода? Где ты? Просто провода. Ну ты что? Мы же во благо общества, мы же сжигаем Мусор. Ну ты дебил. Давайте перевернем. Блин, а вот когда матрас сгорел, вообще офигенно было. Во благо общества. О, давайте! Открой его, открой. Откройте его. Ну, давай, открой. Давай! Он сейчас разлетится, понимаете? Вау! Как тепло! Это знаешь, птицы летит. Птицы. Птицы не летают. Знаете, как мы костер сделали? Вот что обгоняло. О! Реально, смотрите, помните, мы реально костер делали? Да, Матрас вот делали. костер. Будем ленте на память. Лен, смотри. Да, реально все создано. Нифига, прям до сюда. Плюньте на память. Тот костер прям до сюда Да доставал. плюньте на память. Пасы. Дайте досочку помимо. Не кидай его, смотри. не кидай. Макар, не тусы. У меня ноги сейчас горят. Вау! Макар, не подходи, не тусы. О, как... Что будет смотреть? Короче, у меня полно видео, которые я забываю загрузить. Ой, Ой, Лешка, 18 не надо, не надо, слышь. Все нормально, горит? Да. Взяли, затушили. Ох, ладно. Причем быстро. А вы стоите, смотрите. Нормально стоит? Пацаны, тушим. Я тушу. Давай, бери. Битак! Тут песок. Давай, не беги, 2 раза. Да тут есть песок. И что ты делаешь? Активнее, ребята, активнее. Жечь можете, будьте добры, тушите. Дай мне палку. Макар, отойди. О! Стоп. Макар, дай мне палку. Макар, волочь. Я. Я. Хай, Гитлер. А, палка ломается. Макар, давай. Прощай, костер. Макар, дай пробую. Да. Не можете с малолетними справиться? Интересно, подход. Ну не тушится. Да не тушится. Полис хорошо. Ставите сгореть. Много раз уже загревали. Дай сюда, дай сюда. Костер неуязвим. Дай сюда. Уйди, Лёха, уйди. Вот костер, блин. Погоди, костер. Погоди, Лёха. Да пока не надо. Убери палку. Давайте прыгать. А, ёпаю. Мне искра попала. Ломай, давайте. Вот это. А. Я убью тебя! Ай-ай! Ай! У меня пуха погорел! Папа Шеля! Давай! Аллах, Телефон выключи. Я тебе говорю, телефон. Зачем? Это не весело. Это на... Слышь, парень?